На канале Денис Веридов. Сегодня я вам покажу, как делать автоматическую печь-камин. Для этого нам пригодится. Так, сейчас. Для этого нам пригодится. Так, воронки. Первые воронки. Воронки. Второе. Костер. Третье. Бочка. Дальше нам для декора уже нужен люк и кварцевый кирпич. Первое. Берем. Садимся, ставим бочку. Садимся на Shift и ставим 4 воронки. 1, 2, 3, 4. И надо делать так, чтобы они все были подсоединены к бочке. Первая была подсоединена к бочке, вторая была подсоединена к ней. И так, чтобы они стали паровозом. Чтобы все эти штуки были соединены. Дальше. Опять садимся на Shift. И ставим на воронки костры. Так. Дальше делаем арку. Это обязательно, иначе механизм не будет работать. Так. Арку делаем. Иначе механизм работать не будет. В 2 блока вышиной, чтобы дым не проходил. И чтобы все было правильно. Это нужно обязательно. Если это не сделать, механизм работать не будет. Так, я почти закончил. Делаем. Дальше. Все это мы берем и застраиваем снизу люками. Все эти воронки. Берем. Опа. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. И вот здесь сбоку. Вот так. Так. Чтобы показать, как это работает, я беру какую-нибудь еду, которую можно пожарить. Например, картошку. Я беру и закладываю сюда картошку. И теперь наблюдаем. Наблюдаем. И вот так ждем.